Доброго всем времени суток! Сегодня мы будем готовить такое блюдо, которое многие называют по-разному, неоднозначно. Кто-то называет его шишковый мед, а кто-то называет шишковое варенье. Весной я всегда собираю шишки. Главное это сделать, пока они мягенькие, маленькие. Ну, говорят, что они такими сохраняются до Троицы. Позже они становятся жесткими. И можно начинать варить наш мед. Он помогает зимой от кашля. Ну и просто вкусно его добавлять в чай или так лакомиться. Для этого нам нужно полкило шишек, килограмм сахара и 1,5 литра воды. Для начала мы высыпаем шишки в кастрюльку и заливаем 1,5 литра воды. И увариваем на медленном огне где-то часа 2-2,5, пока шишки станут мягкими. Наши шишки закипели. Теперь прикручиваем их и варим под крышечкой на мелком огне 2 часа. Наши шишечки уже мягенькие, полностью проварились. Теперь нам нужно всыпать сюда килограмм сахара потихонечку и уварить до состояния сиропа. Вы не смотрите, что оно такое мутное. По мере того, как будет растворяться сахар, наш сиропчик будет становиться красивого прозрачного цвета. Ну что, рассказываю, все сами увидите. Посмотрите, как я и говорила, наше варенье стало такого красивого рубинового цвета и совсем не мутное. Теперь осталось только закрыть в баночке нашу красоту. Ну вот, первые заготовки в этом году готовы. И это заготовки вкусные и полезные.